Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшик Шара. Я и мои коллеги расскажем вам о главных событиях дня. Сегодня в выпуске. Для участия в праздновании 30-летия Победы и независимости в Абхазию продолжают прибывать делегации из Российской Федерации и братских республик. В Баку состоялась торжественная церемония открытия памятника сотрудникам и студентам университета, погибшим во время Отечественной войны. В Верховном суде Абхазии заложили капсулу времени. Ее вскроют через 50 лет к 150-летию образования судов общей юрисдикции Республики Абхазия. Компания «Гаруда» провела образовательные экскурсии для школьников столицы. Мы продолжаем рассказывать о событиях 30-летней давности, о победной наступательной операции абхазской армии 1993 года. 29 сентября бойцы Восточного и Западного фронтов, объединившись накануне на Кадорском мосту, с боями продвигались дальше на восток, метр за метром, освобождая родную землю от грузинских оккупантов. Практически за один день был освобожден весь Очимчирский район, а к вечеру 29 сентября был освобожден город Очимчира. До Дня Победы оставалось менее суток. Президент Российской Федерации Владимир Путин поздравил президента Аслана Бжаня и всех граждан Абхазии с Днем Победы и независимости. 30 лет назад абхазский народ в упорной борьбе отстоял свое законное право на свободную мирную жизнь. Отношения между нашими странами развиваются в духе союзничества и стратегического партнерства. Уверен, что дальнейшее упрочение конструктивных двусторонних связей на всех направлениях отвечает нашим общим интересам, говорится в поздравлении российского лидера. Владимир Путин подтвердил намерение и впредь оказывать всемирное содействие правительству и народу Абхазии в решении актуальных социально-экономических задач, а также в обеспечении национальной безопасности. Аслан Бжаня и народа Абхазии с Днем Победы и независимости поздравил и заместитель председателя Совета безопасности России Дмитрий Медведев. Абхазия уверенно идет по пути построения современного демократического общества. С удовлетворением отмечаем наступательное наращивание двустороннего взаимодействия во всех областях. На основе союзничества и стратегического партнерства, а также общих ценностей, Россия будет и впредь оказывать братской республике содействие в обеспечении безопасности и динамичного развития, говорится в поздравительной телеграмме. Президент Южной Осетии Алан Гаглоев прибыл в Абхазию для участия в праздновании 30-летия Победы и независимости. На государственной границе гостей встретили руководитель администрации президента Бессалом Кварча, министр юстиции Анри Барцыц и глава администрации Гагарского района Юрий Хагуш. В селе Псахара глава ИРЮ возложил цветы к памятнику погибшим в Отечественной войне, добровольцам из Южной Осетии Джемалу Сиукаеву, Роберту Петрову Кокоеву и Ацамазу Маргиеву. В составе юго-осетинской делегации также глава МИД Асхар Джиоев, министр обороны Марат Павлов и депутаты парламента. Также на празднование Дня Победы в Отечественной войне народа Абхазии в республику прибыли делегации КБР, Адыгеи и КЧР. На границе глав северокавказских республик Казбека Кокова, Мурата Кумпилова и председателя парламента Карачаева-Черкесии Александра Иванова встретили первый вице-премьер, министр сельского хозяйства Беслан Джопуа, глава администрации города Сухум Беслан Эшба, председатель комитета по управлению госимуществом и приватизации Беслан Кубрава. Делегации из северокавказских республик по прибытии в Сухум принял президент Абхазии Аслан Бжаня. С абхазской стороны во встрече участвовали вице-президент Бадра Гунба, первый вице-премьер Беслан Джопуа, руководитель администрации президента Бессалом Кварча, мэр Сухума Беслан Эшба. Президент республики Аслан Бжаня встретил гостей со словами: «Вы для нас очень дорогие и близкие люди». Это особенный день. Я имею честь впервые вас здесь приветствовать и по такому очень значимому поводу. Поэтому еще раз хочу вам сказать: добро пожаловать. Спасибо, что вы есть. Вы для нас очень дорогие и близкие люди. Мы гордимся, что в вашем лице мы имеем настоящих братьев.
Это настроение не только мое, это настроение всех жителей Абхазии. Аслан Бжания особо подчеркнул роль добровольцев из Северного Кавказа, с чьей помощью наши бойцы приближались к победе еще увереннее, ощущая братское плечо и силу. Гости, в свою очередь, поздравили главу Абхазии с 30-летием со дня завоевания свободы. Действительно, 30 лет назад, сейчас, да, если вспоминали, вот ехали в машине, это были такие судьбоносные решения народа Абхазии, которые поддержала Российская Федерация, народы, живущие в России, наши соплеменники того времени. И мы гордимся, что сегодня Республика Абхазия мирно развивается, движется вперед. В экономике у каждого из наших регионов происходит преобразование сегодня. Есть развитие. И нам надо это расширять, нам надо двигаться, чтобы мультипликативный эффект все-таки чувствовали население Республики Абхазия, Республики Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии, да и многих других регионов Российской Федерации. В эти дни, значимые дни для всех жителей Абхазии, для наших республик, мы специально приехали, чтобы разделить вместе с вами эти торжества. Главы республик говорили и о том, насколько сильно изменился облик республики. Мы гордимся, что сегодня Абхазия развивается, движется вперед, отметил руководитель Кабардино-Балкарии Казбек Коков. Он добавил, что намерение всегда быть рядом и поддерживать в любой ситуации остается неизменным. Историческая общность, братские взаимоотношения, они всегда связывали нас. И мы, конечно же, все сделаем для того, чтобы эти братские отношения дальше пронести, как вы сказали, передать будущим поколениям. По участию тех событий, которые произошли 30 лет назад, мы все понимаем, что мужество, которое проявлено было именно абхазским народом, защитить свои свободы, оно не переоценить этого. И мы с огромным уважением относимся к народу, который ценой своей жизни отстоял свои свободы. Да, народы Кабардино-Балкарии наряду с другими республиками, субъектами российского государства встали рядом тогда. Но еще раз говорю, в основе было это мужество этого народа. Я одно хочу пожелать, чтобы мир, процветание царили на этой благодатной земле. И мы, конечно же, будем в рамках своих полномочий двигаться вместе по развитию экономических взаимоотношений, чтобы для обоих субъектов это было интересно, и мы готовы для дальнейшего сотрудничества. Председатель парламента Карачаево-Черкесской республики Александр Иванов передал Аслану Бжания поздравления от имени главы Карачаево-Черкесской республики Рашида Тимрязова. Вы знаете, что у Карачаево-Черкесии и Абхазии особые отношения, они ближе, чем дружеские. Это действительно братские народы, которые проживают на наших землях. И абазины, которые сегодня достойно представляют в Карачаево-Черкесии свой народ, они, в том числе даже наши депутаты, есть, которые воевали рядом, бок о бок с вами за вашу государственность, за вашу свободу. Мы присоединяемся к самым добрым, теплым словам, которые сказали наши уважаемые главы Адыгеи, Кабардино-Балкарии. Сегодня Мурат Нухович, Озов, глава администрации, в составе нашей делегации. Мы обязательно будем развивать наши отношения. В знаменование 30-летия победы в Отечественной войне народа Абхазии Аслан Бжания наградил медалью за победу руководителя администрации главы и правительства Карачаево-Черкесской республики Мурата Озова за выдающиеся заслуги в общественно-политической деятельности и личный вклад в укрепление всестороннего сотрудничества и дружбы между народами Карачаево-Черкесской республики и Республики Абхазия и в связи с 30-летием Дня Победы и независимости
независимости Абхазии Аслан Бжания был удостоен ордена за заслуги перед Карачаево-Черкесской республикой. Асида Малия, Фатима Гирги, Рамукамки, Абхазское телевидение. Председатель Государственной Думы Федерального собрания России Вячеслав Володин поздравил спикера Народного собрания Абхазии Лашу Ашуба и депутатов Народного собрания с Днем Победы и независимости, отметив, что развитие российско-абхазских парламентских связей отвечает интересам граждан двух стран. Вячеслав Володин пожелал коллегам успехов, а дружественному народу Абхазии мира и благополучия. Спикер парламента Абхазии Лаша Ашуба встретился с юго-осетинскими парламентариями Арсеном Кавизеровым и Робертом Астаевым, которые прибыли в республику на празднование 30-летия Победы и независимости. Во встрече также приняли участие депутаты парламента Батал Джопа и Эрик Рштуни. Лаша Ашуба поблагодарил юго-осетинских братьев за поддержку народа Абхазии в самый значимый праздник в новейшей истории. Он выразил уверенность в дальнейшем укреплении и развитии дружественных связей Абхазии и Южной Осетии. Гости поздравили с наступающим праздником своих абхазских коллег и передали спикеру поздравительный адрес председателя парламента Республики Южная Осетия Алана Алборова. Добро пожаловать, уважаемые братья, уважаемые гости. Я рад приветствовать вас от имени Народного собрания парламента Республики Абхазия. Я рад, что наши братья приехали поддержать нас в этот очень большой и самый значимый праздник новейшей истории Абхазии. Спасибо, что разделяете с нами эту радость. Я знаю, что один из вас ветеран войны, да, это особенно приятно. И я уверен, что долгие-долгие годы еще мы будем общаться, будем ездить друг к другу, поддерживать друг друга и наблюдать развитие наших республик. От имени парламента Республики Южная Осетия я от себя лично имею честь поздравить вас и весь народ Абхазии с 30-летием Дня Победы и независимости. Этот праздник – символ светлой мечты абхазского народа, день торжества исторической справедливости, восстановленной суровыми испытаниями и кровопролитной борьбой. За прошедшие годы независимая, свободная Абхазия добилась успехов на пути к реализации своего права создания суверенного демократического государства, развивает экономику и социальную сферу, сохраняя богатое культурное и историческое наследие. Наши народы бок о бок сражались против единого врага, и братское единство объединяет нас по сегодняшний день. Народ Южной Осетии глубоко ценит и уважает дружеские взаимоотношения с абхазским народом. С уважением, председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Юрьевич Алборов. Лаша Ашуба также встретился с российским политическим и государственным деятелем, депутатом Государственной Думы 1, 2 и 4 созывов Сергеем Бабуриным, который прибыл в республику на торжества, посвященные 30-летию Дня Победы и независимости. Открывая встречу, Лаша Ашуба поблагодарил Сергея Бабурина за визит и отметил, что в Абхазии очень тепло относятся к российскому политику. В свою очередь Сергей Бабурин поздравил народ Абхазии с наступающим праздником. Мы очень рады, что сегодня такой почетный гость посетил парламент Абхазии. Сегодня вы разделяете наш большой праздник с народом Абхазии. В Абхазии нет человека, который бы вас не знал и который бы к вам с пиететом не относился. Мы знаем ваш личный героизм, ваше личное отношение к нашей республике и к каждому нашему гражданину. Вы часть современной истории нашей страны. Спасибо за то, что вы сделали для Абхазии, и за то, что вы продолжаете делать для нашей республики. Для меня 30-летие победы народа Абхазии в Отечественной войне – это не чужой праздник. Это общий мой с вами праздник, потому что это победа справедливости и достоинства над беззаконием и произволом. И я рад, что мы, тогдашние народные депутаты Российской Федерации, сделали все, чтобы остановить агрессию, попытку уничтожить абхазскую государственность и вообще народ Абхазии.
В Абхазию продолжают прибывать официальные делегации руководителей субъектов Российской Федерации по случаю празднования Дня Победы и независимости в Отечественной войне. В пятницу вечером прибыла делегация Северной Осетии Алании во главе с руководителем республики Сергеем Миняйло. На абхазо-российской границе гостей встретил министр по чрезвычайным ситуациям Лев Квициния. В составе делегации также первый заместитель председателя парламента Мурат Тхосов. Также прибыла делегация Башкортостана во главе с руководителем республики Радием Хабировым. Делегацию встретил министр культуры Даур Кови. В Абхазском государственном университете состоялась торжественная церемония открытия памятника сотрудникам и студентам университета, погибшим во время Отечественной войны. Автор памятника – скульптор Тимур Кайтан. Памятник отлит в Ростове. Работа проводилась под руководством художника Нукзара Логуа. На бронзовой книге памяти высечены имена 96 воинов, отдавших свои жизни за свободу Апсны. В мероприятии приняли участие спикер парламента Лаша Ашуба, российский политический государственный деятель, почетный доктор АГУ Сергей Бабурин, руководитель представительства Россотрудничества в Абхазии Дмитрий Федотов, родственники погибших, ветераны войны, преподаватели и студенты. Все фамилии и имена тех, которые вот на этом памятнике, известны вам всем за 30 лет. А я точно знаю все эти имена. Даже помню студентов, которые кто-то шалил, а потом стал героем Абхазии. Я помню, какие события были в Гудауте после мартовского наступления. Как мама выступила и сказала: наши дети в земле Абхазии. Вот это стимул для того, чтобы еще жестче проводить боевые действия и вызволить наших ребят с тем, чтобы они были потом похоронены по-абхазски. Это и сделано. Есть, конечно, у нас и те, которые пропали без вести, но работа продолжается. Это 96 убитых. А сколько раненых было? А сколько тех, которые умерли после победы. Я очень благодарен всем матерям. Аккуратно накануне этой даты я хочу выразить благодарность семьям и детям погибших, семьям людей, отдавшим свою жизнь за свободу и независимость нашей республики. В эти дни было много различных мероприятий, мы посещали разные города, села, много мемориалов открывалось, и в Зыбской школе открывался музей. И одна из выступавших матерей погибших сказала, что наши дети сражались за то, чтобы жили в Абхазии еще не родившиеся дети. Я смотрю, сегодня здесь практически весь университет, все студенты, и большинство из ребят, которых мы сегодня видим, это дети, которые еще не родились в 92-93 году. Все это было сделано для вас, и ради вашего будущего. Дай Бог, чтобы мы не посрамили подвиг наших старших, ваших старших, и жили в процветающей Абхазии, какой хотели видеть ее люди, которые отдали жизни и которые ныне с нами вместе живут и помогают строить это государство. Всех с наступающим Днем Победы, благополучия народу Абхазии, единства народу Абхазии, и спасибо вам за сегодняшний день. Многодетной семье ветерана Отечественной войны народа Абхазии Астана Аристава, а также семьям погибших добровольцев Рамзана Кунжиева и Али Нагаева переданы в дар квартиры в Гагарском районе. Ключи от нового жилья переданы владельцам, руководством района в канун празднования 30-летия Дня Победы и независимости.
На протяжении многих лет, подаются заявления на улучшение жилищных условий либо приобретение жилья, в том числе среди заявителей есть и ветераны войны, есть не ветераны. Безусловно, к празднованию Победы мы рассматривали ветеранов, подошли к вопросу следующим образом. Безусловно, в первую очередь семья ветерана, если она многодетная, она в приоритете рассматривалась, а также были отмечены именно те ветераны, которым ранее ничего не выделялось от государства. Именно по такому принципу был произведен отбор, и семья Аристава по всем вышеуказанным критериям подходила. Семьи добровольцев ранее писали заявления на имя президента Республики Абхазия, и их заявления были переданы в Гагарский район, и здесь также им были переданы квартиры. Продолжаем выпуск. В Верховном суде Абхазии заложили капсулу времени. Ее вскроют через 50 лет, 13 мая 2073 года, к 150-летию образования судов общей юрисдикции Республики Абхазия. В капсулу времени положены фотографии с празднования столетия со дня образования судов общей юрисдикции Абхазии, подарочные издания законодательства Абхазии, ведомственные награды, монография «История судебной власти в Республике Абхазия», статистический сборник Верховного суда. Перед закладкой капсулы председатель Верховного суда Саида Будба зачитала послание потомкам. История образования судов общей юрисдикции Абхазии насчитывает уже 100 лет. За этот период народ Абхазии много сделал для того, чтобы мы сегодня могли отправлять правосудие именем Республики Абхазия, суверенного, демократического, правового государства, исторически утвердившегося по праву народов на самоопределение. На алтарь нашей победы и независимости положены тысячи жизней лучших сынов и дочерей Абхазии. Мы надеемся, что спустя 50 лет судьи Абхазии по-прежнему верны присяге, объективно, беспристрастно, независимо и справедливо осуществляют правосудие, подчиняются только Конституции и законам Республики Абхазия, честно и добросовестно исполняют обязанности судьи, придерживаются морально-этических принципов поведения судьи, не совершают действий, которые порочат высокий статус судьи и умаляют авторитет судебной власти. В момент закладывания капсулы времени в здании Верховного суда, являющегося памятником историко-культурного наследия Абхазии, с нами наши дети, которым мы постараемся передать наши знания и опыт. И мы надеемся, что некоторые из них будут здесь, когда придет время вскрыть капсулу. Мы поздравляем вас со 150-летием со дня образования судов общей юрисдикции Абхазии и хотим наградить действующих президента Республики Абхазия, спикера Народного собрания парламента Республики Абхазия и председателя Верховного суда Республики Абхазия юбилейными медалями Верховного суда Республики Абхазия 100 лет судам общей юрисдикции Республики Абхазия. Мы верим, что вы, судьи и работники аппаратов судов общей юрисдикции Республики Абхазия, достойные сыновья и дочери Абхазии, делаете все возможное для укрепления авторитета судебной власти и построения современной, независимой судебной системы, основной целью которой является защита прав человека и гражданина, конституционных ценностей. Малый ракетный корабль Черноморского флота России «Циклон» прибыл в пятницу 29 сентября в морпорт Сухума для участия в торжествах по случаю Дня Победы и независимости Абхазии. В порту моряков встретили члены делегации Совета Федерации России, представители Минобороны Абхазии во главе с министром Владимиром Ануа, депутаты парламента Республики Абхазия. Встреча сопровождалась выступлением военного оркестра Минобороны Абхазии. На время стоянки жители и гости столицы могут прогуляться по кораблю. «Циклон» пробудет в Сухуме до воскресенья 1 октября. Компания «Гаруда» провела образовательные экскурсии для школьников столицы. На протяжении 3 дней детей возили по историческим местам боевой славы, в том числе к мемориалу первого президента и в Государственный музей боевой славы имени Арзенба. В мероприятиях приняли участие ученики 6 столичных школ, более 200 детей. Подробнее об акции в репортаже Рады Чачава. Прививать любовь и уважение к своей родине, как отмечают эксперты, необходимо с детства. Ведь патриотическое воспитание учит не только любви к своей стране, ее культуре и истории,
но и формирует отношение к семье, городу и даже искусству. Через любовь к своему дому, через гордость за свой народ, культуру и историю создается глубокое уважение к собственной стране, ее культурно-нравственным ценностям. И именно это уважение нынешние школьники пронесут через всю жизнь. В школах педагоги и социальные работники ежедневно стараются привить ребятам любовь к своей отчизне. И лучший способ сделать это – затронуть самые светлые и чистые чувства детей. В этом нелегком деле помочь школьникам решила компания «Гаруда», которая при поддержке Управления образования администрации Сухума провела экскурсии в честь Дня Победы и независимости. В преддверии Дня Победы 30 сентября нам была поставлена задача подготовить акцию к этому дню. И вот мы решили подготовить такого рода акцию, которая будет связана с непосредственно детьми, со школьниками. Ребятам из второй Сухумской школы имени Пушкина сначала провели экскурсию в Государственном музее боевой славы имени Владислава Ардземба, где подробно рассказали об одном из самых трагичных периодов в истории республики – Отечественной войне народа Абхазии и волевой борьбе бойцов за свободу родной земли. Детям показали не только памятные стенды героев, отдавших жизни за независимость Родины, но и интересные, порой даже необычные артефакты этой страшной войны. Подобную акцию компания «Гаруда» устраивает впервые. Как рассказала Стан Барциц, идея принадлежит директору компании Георгию Ачба, а Управление образования столицы и учителя с радостью поддержали инициативу. Нам нужно воспитывать наше будущее поколение, которое станут взрослыми, так, чтобы они знали свою историю, свое прошлое. И, естественно, это касается нашей Отечественной войны. Мы обратились в Управление образованием при администрации города Сухум, конкретно к Астанде Таркил, с письмом о том, что мы хотим провести такого рода акцию. Можете ли вы нам помочь в этом? На что они, к счастью, откликнулись и помогли нам в том, чтобы мы собрали из различных школ Сухума школьников 6-7 классов и устроили им такую образовательную экскурсию. После познавательной экскурсии дети возложили цветы к мемориалу погибшим в Парке Славы, посетили мемориал первого президента и места сражений в районе реки Гуместа. Экскурсовод компании «Гаруда» рассказывал школьникам об историческом наследии, о воле к победе и свободе, о важности чтить и помнить героев, благодаря которым юное поколение может расти на родной земле. И нам очень важно, чтобы наши дети, наше подрастающее поколение понимали, где они живут, благодаря кому сейчас они так живут, как есть, благодаря кому они могут говорить на абхазском языке, могут традиции абхазские соблюдать, то есть видят, так скажем, мирное небо над головой. Это все благодаря тем людям, которые воевали. И мы хотели бы, чтобы дети знали, кто погибли, благодаря им состоялась эта победа. Те, которые, к счастью, остались живых, тоже, чтобы они их уважали, чтили, наши ветераны. Как отметили учителя, подобные акции в действительности очень важны, как для детей, так и самих педагогов. У нас очень приятно, что наших детей позвали. Мы пошли по тропам героев, рассказали нам много интересных историй. Дети были вдохновлены, они задавали вопросы. Естественно, им задавали вопросы, они отвечали. Вот хроники войны, что знают. Дети же это наше будущее. Как мы их воспитаем, такое будущее поколение будет у нас. После образовательных экскурсий школьников привезли на обед в Гаруда глэмпинг, и дети с радостью поделились своими впечатлениями. Впечатления какие? Ну, очень хорошие, приятные даже. Особенно вот эти экскурсии мне очень понравились. А как мы веселились в автобусе, как мы пели вместе, играли «Правда действия». В машине, когда были, я от радости, из-за праздника пела громко во весь голос. Очень хорошее впечатление, очень понравился музей и в целом все понравилось. В музее понравилось, как нам там все рассказали, сама экскурсия была прикольная. У меня впечатление очень хорошее, мне очень нравится, что мы ездили в автобусе, как мы веселились. Мне очень понравилась эта экскурсия и то, что нам сделали такой сюрприз, и мы попали сюда. Здесь такая природа, мне все очень нравится именно в этом месте, на глэмпинге. Когда мы посетили музей боевой славы, такие впечатления. И когда мы поехали на мемориал Владислава Ардземба. Все было хорошо. Сама экскурсия была интересна. Мы поездили по городу, нам показали разные военные места.
Потом мы приехали сюда в глэмпинг. Здесь тоже все очень вкусно и очень красиво. Поездка очень понравилась тем, была интересная дорога, все это было интересным. В музее очень понравилось все это слушать, все слушать про нашу войну, все артефакты, вот это все очень понравилось. Компания «Гаруда» планирует и впредь проводить подобные акции, приуроченные к различным праздникам, чтобы не только порадовать детей, но и обогатить молодое поколение знаниями и впечатлениями о национальном наследии Абхазии, чье будущее, конечно же, в их руках. Рада Чачава, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. Сухумское городское собрание и собрание представителей города Владикавказа подписали соглашение об установлении дружеских отношений. Документ подписали председатель СГС Дмитрий Осия и председатель собрания представителей Владикавказа Александр Пациорин. Делегация Владикавказа находится в Абхазии для участия в праздновании 30-летия Дня Победы и независимости. В Сухум также прибыли делегации Законодательного собрания Санкт-Петербурга и Московской городской думы. Служба государственной безопасности информирует о запрете использования квадрокоптеров, дронов для производства видеосъемок военного парада и других мероприятий в период празднования 30-летия Дня Победы и независимости Республики Абхазия. Сухумские автобусы и троллейбусы в День Победы 30 сентября будут перевозить пассажиров бесплатно, как сообщает пресс-служба столичной администрации. Из-за перекрытых дорог в первой половине дня троллейбусы работать не будут, а автобус, следующий из нового района до рынка и обратно, будет ходить по улице Джонуа. Завтра, 30 сентября, по всей республике пройдут праздничные мероприятия, посвященные 30-летию Победы в Отечественной войне. В столице они начнутся в 9 часов утра с церемонии возложения цветов к мемориалу погибшим в парке Славы. Затем церемония возложения цветов к мемориалу первого президента Абхазии Владислава Арзенба. В 11 часов на площади Свободы пройдет военный парад. В 14:30 на набережной Махаджиров откроется Абхазское подворье. В 15 часов церемония открытия моста через реку Басла. В 8 часов вечера на стадионе «Динамо» состоится театрализованное анимационное хореографическое представление. В 21:30 праздничный салют. Уважаемые телезрители, завтра Абхазское телевидение будет вещать целый день с 8 часов утра в нашем эфире прямые включения с мест событий. В прямом эфире будет транслироваться военный парад и, конечно же, театрализованное представление на стадионе «Динамо». Кроме того, вас ждут новые передачи и программы. Гости студии, ветераны Отечественной войны, поделятся своими воспоминаниями. Оставайтесь на нашем канале и празднуйте вместе с нами. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в выходные дни 30 сентября и 1-2 октября на территории Абхазии ожидается переменная облачность. В субботу к концу дня возможен слабый дождь. В воскресенье с полудня и в понедельник ожидается дождь, гроза, местами возможен град. Температура воздуха ночью 13-18, днем 19-24 градуса. Температура морской воды 24 градуса. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.